Всем привет, меня зовут Эйджей. Джей. Сегодня я делаю такое видео про басню Слон и Басня Слон и да, вот так. Давайте начнем ее почитать. По улицам в слонах водите, как видно, на показ. Известно, что слоны диковинную. У нас так за слоном толпы за... за собак ходили, от Коли не возьмись навстречу встречу, моська и видишь слона, ну на него метаясь и лаять, и вязать, и рваться, начала моська. Не знаю, с чем это. Ну, так и, и, лезь в драку с ним. Сетка перестанет срамиться. Срамиться. Эй, шапка говорит. Тебе ли со мной слона увозиться? Смотри уж, ты хрипишь, а он себе идет вперед. Я лаю, твоего совсем не примечает. хех -хе, хе и моська отвечает, вот кто-то мне и духу придает, что я совсем без драки могу попасть в большие забияки. Пускай же говорят собаки и моська, знать она сильна, что лает на слона. Это вот был рассказик моська, ну то есть башня. Многие знают эту башню, я просто хотела вам еще раз повторить и прочитать мою мораль басни «Слон и моська». Выясняя мораль басни «Слон и моська», мнение делится на два лагеря. Одним, несмотря на басню, прямо другие ищут скрытый смысл. Первые предлагают, что мораль выражена в последних словах. Ай, моська, знать, она сильна, что лает на слона. Другие же полагают что основно, основной мыслью являются та, что хоть шумом вокруг себя и можно создать любое мнение окружающих. Но проницательные люди все же поймут, чего стоит весь этот шум. Получается, что каждый видит ту мораль, которую ему удобнее увидеть в силу своего восприятия, особенно не нравится вторая мораль. Мочка которым важнее не быть кем-то, а слыть. Да, слыть. Пасня слона моська анализ. Анализ тут очень большой. Крылатые выражения. Крылатые выражения. Знать ли она знать? Знать, она сильна, что лает на слона. Ой, с этим рассказом. О, ужас, как я познакомилась. О, ужас, мне так было интересно. Вот, я думаю, что вам тоже, как я рассуждала. Это басня Слон и Моська. Анализ был. Ем. Вот так вот такой. Ну, я думаю, всем пока. Спасибо за просмотр. Поставьте лайк. Также подпишитесь на мой канал. Всем удачи. Всем пока.